почему предписывается, когда человек зевает? То есть, когда человек зевает, почему это предписывается к шайтану? Ответ. Сейчас будем изучать хадис, и там есть как раз ответ на этот вопрос. Это хадис с Тибяну Сунна, 107 номер хадис. Имам Аль-Бухари его передает. Имам Аль-Бухари говорит: «Хаддасана Асим». Нам передал Асим. Асим ибн Али. Хаддасана ибн. Нам передал это хадис ибн Аби Зибин. Ан Саид, от Саида المقبوري عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. أبي هريرة عنه сказал, что Наби саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Инна Аллаха, поистине Аллах, юхиббу, любит, аль-утаса, чихание, ва якраху, и не нравится ему, ат-тасауба, зеват. Фаида, когда атиса, чихает ахадукум, один из вас, وحمد الله, и скажет Альхамдулиллах, кана хакка, является хак, аля кулли муслимин, на каждого мусульманина, самиаху, услышал его, ан якула, чтобы он сказал лаху ему, ярхамук Аллах. Ва амма тасаубу, что касается зеват, фа иннама, то поистина хуа, это мина шайтани, из шайтана. Чихать Аллах любит, когда кто-то чихает, и Альхамдулиллах скажет, то надо говорить ему ярхамук Аллах. Что касается зеват, то это фаиннама хуа мина шайтани, это от шайтана. Фаида, когда тасааба, зевает ахадукум, один из вас, фальяруддаху, пусть он прекратит, то есть приостановит. Ярудда, это значит остановить, значит не открывать рот. Мастатаа, сколько сможет. Фаинна, поистине ахадакум, один из вас, ида тасааба, когда он зевает, дахика, смеется, минху шайтану, над ними шайтан. Сахих Аль-Бухари 3115, Сахих Муслим 2994. Аш-Шарха. Инна Аллаха, поистине Аллах, юхиббу, любит, аль-утаса, чихание. Почему Аллах любит чихание? Вахи не говорит об этом. Но надо знать, что это имеется в виду, когда человек один раз чихнул или два раза чихнул. Меньше 3 раз. И в одном риваяте меньше 2 раз, то есть 1 раз. Потому что если 2-3 раза человек чихает, или больше, то значит он болит. Это бывает по причине насморк, или грипп, или ринит, или какой-то другой, который вообще называется зукам на арабском. И достоверный хадис есть, посланник Аллах сказал, что, то есть, когда человек чихает больше, то посланник Аллах сказал, что у него насморк. То значит, он болит. Дальше там в хадисе сказано, ва якраху, и Аллах якраху, когда якраху, это, вы слышали слово макрух. Не нравится что? От тасауба. Тасауб не нравится. Тасауб это зеват, когда человек рот открывает. Янин, который называется, и рот открывает человек. Фаида, когда атиса ахадукум, один из вас чихает, вахамид Аллах, и хвалит, восхваляет Аллаха, то есть скажет Альхамдулиллах, кана хакка, то будет обязано, то есть будет хак, будет права. Хаккан аля кулли муслим, права, то есть обязан каждого мусульманина, обязанность перед другого, конечно. Самиаху, кто услышал его, Альхамдулиллах, это уже условие. Пока, когда ты услышал, когда какой-то брат чихнул и сказал Альхамдулиллах, и ты услышал, самиаху, услышал. Иногда бывает, что человек при себе скажет,
Или человек в другой комнате и чихнул, и тут думает, он точно сказал, наверное, альхамдулилля, и все-таки скажет ярхамукаллах. Это неправильно. Когда ты услышали его альхамдулилля. То есть, получается, права мусульманина тогда, когда его альхамдулилля ты услышал. Что, какая права? Якура лаху, чтобы он сказал ему ярхамукаллах, ярхамукаллах. Имам Аль-Бухари хадис передает под номером 6223. «Фахаккун аля кулли муслимин». Права над каждого мусульманина, самиаху, услышать его, айюшаммитаху, чтобы сказали ему ярхамукаллах. И хадис сахих Аль-Бухари передает عن Анас, радiyallahu анху, якул. Анас, радiyallahu анху, говорит, атаса, чихнули раджуляни, двое мужчина. عند النبي صلى الله عليه وسلم перед пророком صلى الله عليه وسلم. فشمت, это он, ярхамукаллах, сказал, ахадахума, одному из них. ولم يشمت, и не сказал ярхамукаллах аль-ахара, другим. فقال الرجل, одному из них сказал, я Расул Аллах, о посланник Аллах. Двое чихнули, и посланник Аллах сказал, ярхамукаллах, одному сказал, а другим не сказал. Кому не сказал, он сказал, о посланник Аллах. Шамматта хада, ты ему ярхамукаллах сказал. Валям тушаммитни, а меня не сказал, ярхамукаллах. Кара, тогда посланник Аллах сказал, инна хада, поистина он, хамид Аллаха, альхамдулилlah сказал. Валям тахмид Аллаха, ты, альхамдулилlah, не сказал. Сахих Аль-Бухари 6225. Имам Аль-Бухари, рахматуллахи алейх, в своей сахихи этот хадис передает, и глава пишет, глава. Ла юшаммату, не говорит. Ла юшаммату аль-атису, не говорит чихающим. Такой человек, который чихнул, إذا когда лям яхмад, он не восхвалил Аллах. То есть человек, который чихнул и альхамдулиллах не сказал, такому не говорится ярхамукаллах. И в одном риваяте сахих Аль-Бухари передает عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا عطس, когда чихнул أحدكم, один из вас, فليقل, пусть скажет альхамдулиллах, الحمد. То есть, إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله. وليقل, и пусть скажет له, ему, ахуху, его брат, ау сахибуху, или его товарищ. Ярхамукаллах. Один из вас чихнул, то скажет альхамдулиллах, а другой человек, который, то есть другой товарищ, он скажет ярхамукаллах. فإذا قال له, когда тут ему сказал ярхамукаллах, ярхамукаллах переводится да помиловать тебе Аллах. И альхамдулилlah, как переводится, вы знаете подробно. Вся хвала принадлежит Аллаху. Тут, кто ему сказал ярхамукаллах, فإذا قال له ярхамукаллах, когда он ему сказал ярхамукаллаху, فليقل, он скажет. Тут чихнули и альхамдулилlah сказал, он скажет, يهديكم الله ويصلح بالكم. Яхдикум Аллах, просит у Аллаха хидаят для него, руководство. Прошу Аллаха руководить, чтобы он тебя руководил. Ва юслиху, и исправил балакум, твое положение. Прошу Аллаха для тебя руководство и исправление положения. Сахих Аль-Бухари 2624. То есть человек чихнул, говорит альхамдулиллах. Кто услышал, он говорит ярхамукаллах. Тот, кто чихнул и сказал альхамдулиллах, он ему скажет, или если их много, то скажет яхдикумуллаху ва юслиху балакум. Хадис сахих Муслим передает عن سلمة от سلمة بن الأكوع أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم. سلمة رضي الله عنه
услышал у пророка, саллаллаху алейхи вассалям, وعطس и чихнул раджулун, человек, عنده у него, فقال посланник Аллах, лаху ему сказал, ярхамука Аллах. ثم عطس, потом чихнул ухра, второй раз, فقال له, сказал ему Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям, посланник Аллах сказал, ар-раджулю мазкум, у этого человека насморк. Мазкум значит у кого насморк. Зукам. Зукам это насморк, а мазкум человек, у которого зукам. То есть один человек один раз чихнул, уатаса раджулун индаху факара лаху ярхамука Аллах. Человек чихнул, и посланник Аллах ему сказал, ярхамука Аллах. Сумма атаса ухра, второй раз он чихнул. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل مسكوم, у этого человека зукам, у этого человека насморк. Это может быть ринит, это может быть грипп, это может быть хоть что. Сахих Муслим 5409. Здесь, когда один раз он чихнул, то после этого, второй раз, когда он чихнул, то посланник Аллах сказал маскум. Второй раз ему не сказали архамук Аллах. А есть такие риваят, где человек чихнул, где посланник Аллах сказал, что когда он один раз, два раза чихнул, а третий раз. И есть такие, где четвертый раз. Все правильно. Все правильно. Ситуация такая, что когда один раз человек чихнул и сказал «Альхамдулиллах», то ваджиб ему говорить «Ярхамук Аллах». Это его права. И после этого второй раз, и третий раз, и четвертый раз это мустахаб. И когда он уже много раз чихнул, то уже не мустахаб. Не доказано. То есть второй раз, третий раз и четвертый раз «Ярхамук Аллах» это не обязательно, это желательное действие. А после четвертого уже не доказано. Это что касается чихания. Дальше в этом хадисе وَأَمَّا التَّسَاؤُبُ, что касается зиват, فَإِنَّمَا, то поистина хуа это зиват, то есть мина шайтана из шайтана. Как от шайтана? Ответ такой, что когда человек, бывает, что когда человек зевает из-за болезни определенной. Есть такие нервные, сердечные и другие заболевания, когда человек именно зевает. Это не про это речь идет здесь. Здесь про обычное, когда человек зевает. Основная причина зевать это когда у человека есть лень и небрежность. Когда человек занят, то он никогда не будет зевать. Даже если он устал или что-то другое будет. Смотрите, вы когда-нибудь увидели человека, что он бежит, бегает и все равно зевает. Или когда за ним собака бежит, или когда какая-то ситуация в аварии попали, сразу он начинает зевать. Например, какой-то человек, он стукнул автомобиль, например, машину стукнул и вышел, и зевает. Такое не бывает. Потому что именно зевает человек, когда он небрежно, когда он ленивый. Я еще раз говорю, когда по причине какой-то лекарства или по причине какой-то... Много есть таких лекарств, в которых побочные действия являются, например, зевать. И заболевания тоже такие есть. Обычный нормальный человек, когда зевает, то у него, значит, есть что? Лень. Касалес. Лень. По этой причине лень, у него небрежность, и поэтому кислород не хватает в организме, и для того, чтобы получить много кислорода, поэтому он рот больше открывает. Но когда он начинает физический какой-то труд, или бегать начинает, или какое-то дело делать, то проходит это все. Шайтан любит, что у человека лень. Когда он ленивый, сидит, ничего не делает. Шайтану это нравится, поэтому говорит это от шайтана. То есть это не значит, что шайтан приходит и ему рот открывает физическим способом. Нет, это ма'нави смысл. Вы поняли, что шайтан внушает ему васваса. Ладно, оставь. Не надо это. Зачем тебя? Он, например, хочет работать, а шайтан говорит, зачем это же дунья? Потому что шайтан хочет, чтобы мусульманин был бедный. Шайтан хочет, чтобы у него дети образование не получали. Шайтан хочет, чтобы на него люди презренно смотрели. Шайтан хочет, чтобы люди
издевались над ним, поэтому шайтан не хочет, чтобы мусульмане учились, образование получали, изучали, работали, тренировались, в армии были, в полиции были, в парламенте были, как нормальные люди, политики участвовали, в школах учились, в больницах работали и так далее. Это шайтан не хочет, чтобы такого было. Шайтан хочет, чтобы мусульманин отличался тем, что он неграмотный, тем, что для того, чтобы прооперировать своего какого-то больного, надо платить хирургу деньги, то есть имеется в виду взятка. Или же, если какое-то другое дело, то надо полиции или кому-то надо платить деньги, чтобы закрыть какие-то, или дать заявление, или что-то другое делать. Неграмотно, не учиться, не работать, просто работать только в те работы, которые, если охрана, или таксист, или базар, или что-нибудь такое. То есть, шайтан по-другому хочет, унижать это умма. Шайтан хочет, чтобы на хорошей должности был кафир, а мусульманин нуждался в нем. Поэтому внушает людям, что внушает, кому-то фатву внушает, скажи, что харам учиться в школах. Это откровение от шайтана. Есть в Коране такое, что шайтан откровение делает своим друзьям. Это откровение от шайтана, когда человек фатву даст, что в школах нельзя учиться. Также это откровение от шайтана, когда человек фатву дает, что в армии нельзя работать, в полиции нельзя работать. Без довода и доказательств. Наоборот, нужно, обязательно. Мусульманам не надо быть ленивее, а шайтан хочет, чтобы он был ленивее. И когда он начинает сидеть, на учебе не ушел, на работе не ушел, сидит и зевает. Шайтан нравится, доволен. Поэтому это от шайтана. То есть причина к этому что? Зевание, причина какая? Кислород не хватает. А к этому какая причина? Физически он ленивый. А почему он ленивый? Потому что шайтан ему внушил. Зачем тебе это? Да, зачем тебе это? Не думай, не делай это и так далее. Иногда бывает, что шайтан тебе скажет, зачем тебе это же дунья? Специально, чтобы унижать тебя. Баракаллаху фикум. Поэтому получается от шайтана. Очень важный момент, баракаллаху фикум, обратите внимание, что когда человек зевает в намазе, именно кайд есть. Есть общий, когда человек зевает, тоже по причине лень, и это тоже по причине лень от шайтана и так далее. Это образно можно предписывать, но именно в намазе это от шайтана. Кайд есть такой. Посланник Аллах сказал, «Ан Аби Хурайрата, анна Наби саллаллаху алейхи вассалям قال». Наби саллаллаху алейхи вассалям сказал, «Ат-тасаубу фи салати», зевать в намазе, мина шайтани от шайтана. Здесь салат слово посланник Аллах добавил, значит кайд добавил. Фаида тасаба, когда зевает ахадукум один из вас, фальякзим. Якзим это прекратит, то есть рот не открывает, старается рот не открывать мастатаа, сколько он сможет. Джами'у Тирмизи 370, хадис сахих. Здесь ат-тасаубу фи салат. Зевать в намазе, это кайд добавили. Получается, что в намазе остановить зевать, это является ваджиб, а в не намазе, это мустахаб. Дальше в этом хадисе, который мы изучаем, фаида, когда тасаба кто-то зевает ахадукум один из вас, фальяруддаху, остановить это, мастатуа сколько сможет, а предыдущим, то есть Тирмизи передает, фальякзим, проглотит это, значит рот не откроет, зевает, когда человек, что он рот открываешь, старается, чтобы рот не открылся у него. В одном риваяте есть, ат-тасаубу мин аш-шайтани, зевать это от шайтана. Фаиза, когда тасааба, зевает ахадукум один из вас, фальякзим мастатаа. Сахих Муслим 2994. Баракаллаху фикум. Смотрите, остановить зевать, это два вида бывает. Первый. Написано фальякзим мастатаа, то есть рот не откроет. Номер два. Когда он не смог контролировать рот, и все-таки рот открылся, тогда надо руку положить. Потому что в одном хадисе, что есть, Сахих Муслим 2995, написано,
фальюмсик, придержит биядихи своей рукой, аля африхи, на свой рот. На рот положит рука. Дальше в этом хадисе написано, фаинна ахадакум, один из вас, иза тасаба, когда зевает, дахика, смеется, мингу, на ним аш-шайтану, шайтан. Баракаллаху фикум. Только когда человек зевает, то, когда он зевает, то не смеется шайтан, не когда именно зевает, а когда он зевает и говорит «ха», слово «ха» в хадисе сказано. Бывает, человек рот открывает и говорит «ха». Вот это «ха», вот это есть, на чем смеется шайтан. Это Сахих аль-Бухари переводит под номером 6223. Фаиза кала, когда он зевает и скажет «ха», дахика минху шайтану, то смеется на него шайтан. Когда он зевает и скажет «ха», то шайтан смеется. Польза этого хадиса. Первая польза, мы поняли, что любая плохую вещь можно приписывать шайтану. Второй, мы поняли, что то, что мы предписываем делать шайтану, это ма'нави, не физически. Например, шайтан делает внушение и васваса человеку, и потом человек начинает над этим думать, и потом проявляет небрежность, и потом устает, а потом кислород не хватает, и потом рот открывает. То есть получается, что то причина, например, человек скажет, взять человек, потому что кислород не хватает, тоже правильно. А почему не хватает кислород? Потому что физически у него физическое состояние такое. Это состояние почему бывает? Потому что он лекарство употребляет, либо потому что он болит, либо потому что он ленивый. Когда лекарство употребляют, то это уже физически. Запомните общее правило, что когда физический способ какой-то вещи есть, который предписывается шайтану, тогда это не по причине шайтана. Например, не обязательно, что каждый раз человек зевает по причине шайтана. Как каждое чихание не является милость от Аллаха, потому что когда у человека ринит, он чихает, то это ему надоедает. Но и поэтому в хадисе как раз сказано, что это уже зукам, надо лечить. Ринит надо лечить. То есть. А когда один раз чихнул, также, например, когда по другой причине, когда человек зевает, то это уже от шайтана. Третья польза это хадис. Мы поняли, что предписывать болезнь к шайтану, это не значит, шайтан создает болезнь. Это является уважением, такое воспитание, что предписывать к нему болезнь. И это есть уважение к Аллаху Азза ва Джалла. Причина какая бывает? Причина такая, что шайтан васваса делает человеку. И человек начинает грех совершать, или человек начинает какой-то плохую вещь совершает. И бывает, что хорошую вещь совершает. И человек попадает в какую-то болезнь. Смотрите, например, человек внушает, шайтан внушает человеку, покажи себе, что ты хорошо водишь автомобиль, ты лучше водишь, чем остальные. И он хочет быть вперед, хочет показывать себя. И начинает, то есть попал в аварию, и, например, поломал ногу. Значит, это от кого был? От шайтана. Это значит, шайтан ему ногу сломал. А это потому, что шайтан внушил, и он дальше действовал. И получается, что причиной к этому болезни кто стала? Шайтан стала причиной. И так много примеров можно привести. По этой причине Аюб, алейхиссалам, предписывает свою болезнь к шайтану. Любой болезнь можно, даже если человек туберкулезом заболел, тоже можно говорить, что это от шайтана. Четвертая польза, обратите внимание, баракаллаху фикум. Шайтан это, баракаллаху фикум, четвертая польза, обратите внимание, четвертая польза этого хадиса. Как вы думаете, если Аллах Азза ва Джалла говорит, что ему не нравится, когда человек зевает? Ему не нравится, когда человек зевает, который является признак лень. То как вы думаете насчет самого лень, когда человек проявляет? Это говорит о том, что исламу вообще не нравится, когда человек не занимается, когда человек сидит, не работает, ленивится, зевает и так далее. Почему Аллаху не нравится зевать, когда человек зевает? Потому что он
Это, видишь, нехорошо, потому что, значит, не работает, значит, не учится, значит, не занят, значит, физкультурой не занимается, значит, это, конечно, когда он зевает не по причине какой-то лекарства или по причине какой-то болезни. Если человек болит, или он употреблял лекарства, очень много лекарств есть, у которых побочные действия, это зевать, то это ничего страшного. Именно когда без причины он так зевает. Потому что он небрежно относится, потому что лень. Аллаху не нравится. Пятая польза из этого мы поняли, что ислам дает очень великолепное воспитание дает ислам. То, что остановить это, когда человек зевает, остановить рот, закрыть или роту положить руку, это люди сейчас поняли. Кафиры сейчас в своей культуре, в своей традиции или в своей цивилизации говорит, но придерживайте рот, и рот не открывайте, воспитывайте детей в школах и так далее, чтобы они не зевали и так далее. Но ислам это нам говорит давно уже. 1500 лет назад уже ислам говорил про это воспитание. Это указывает на то, что ислам является фитра человека. Естество человека является ислам. И каждая вещь ислама является полезной. Шестая польза этого хадиса мы поняли, что когда человек чихнул и сказал «Альхамдулиллах», то надо, все, кто услышал, надо говорить «Ярхамукаллах». И это является ваджиб, и довод на это является этот хадис.